У нас очень-очень хорошие шансы на проведение этого форума. Украине хотят дать шанс э, в развитии э, именно физкультуры. Э, именно физкультуры я хотел бы подчеркнуть, потому что спорт у нас все-таки поставлен, как говорится, все-таки на, на нормальный поток. Мы входим то в десятку, то в пятнашку, то в двадцатку лучших стран мира по результатам Олимпиад то по физкультуре, это по простым видам активности, по отжиманию от пола, по приседаниям и так далее, нам еще работать и работать. И об этом скажут еще сегодняшние наши гости, друзья, партнеры этого проекта, я бы хотел бы обязательно подчеркнуть уже по окончании своего вступления о том, что очень важно проводить не только прямые реальные активности, но и проводить промоцию этих активностей, промоцию, пропаганду физкультуры и спорта, которой не хватает в стране, не хватает бордов, не хватает информационных каких-то поводов именно положительных, вы знаете, что мы все сейчас живем постоянно в каких-то новостных сюжетах не очень приятных, и вот посредством физкультуры и спорта, посредством таких организаций, как «Спорт для всех» в Украине, посредством вот людей, которые сегодня присутствуют на этой пресс-конференции, мы сделаем и поднимем уровень вообще физкультурно-спортивной активности и оздоровительной нашего населения. Я думаю, что украинцы сильная… Не думаю, а знаю, что украинцы сильная нация, изначально здоровая генетически нация. И благодаря таким форумам мы включим мотивацию населения заниматься физкультурой и спорта каждый день. И мы, я думаю, наше поколение будет нам благодарно за, за то, что мы как минимум уже провели эту пресс-конференцию и начали этот большой проект в будущее нашей Украины.